Пристал к берегу, смотрю, никого нету. Покидать маленько блесну. Обычно здесь народ стоит местный, шаманский. Там вон река, Куйтун впадает. Ямка. Сейчас попробуем. Покидать. Разъяснило что-то. Точки черные, но ничего. Здесь еще я раньше кидал. Ничего здесь не попадалось мне. Сейчас попробуем сегодня. Должно клевать что-нибудь. Погода еще рано. Верховой кидать еще рано. Нахарился. Сейчас маленько еще теплит. Мухи полетят. Вода вроде чище становится. Надеваю свою любимую блесну Maps Агли троечка. Форель хорошо ловит на ангаре. Здесь линков. Ловит. Лодку закрепил. Идем. Будем прокидывать. На всякий случай возьму. Здесь вот за камешком, камешек, затишок такой. Здесь может попробовать покидать. Вчера-то народ здесь может был. А может каждый день появляться. Сегодня быть, вчера мог не быть, завтра может не быть. Долго кидать не надо. Один раз закинул. Если нету, значит нету. Ленок, если его видит, он блеснул, он сразу берет. Ух ты, завернулась блесна. Долго здесь останавливаться не будем. Прокидаем маленько и выше пойдем. Сети здесь еще стоят. Прям в затяжке вот этом стоят сети. Перегораживают устье речки.
сетями. Спиннинг немножко жестковатый для этой блесны. Она для ультралайта хорошо. Легонькая, забрасывать. Но этот неплохо кидает. Спиннинг. Теперь стоптано здесь. Да, в струю закидываем, по струе ведем и затишок заводим. Обраточка здесь такая. Я один раз прокидывал здесь и в цепь сеть зацепил. Пришлось лодку брать, подъезжать, блесну спасать. На лодке прям подплывал сеть, брал эту, резал сеть. Надеюсь, сейчас сети нет никакой там, не стоит. Еще пару забросов. Нет. Здесь рыбы нет. Здесь рыбы нет. Корова ходит. Вот речка Куйтун. Уходит туда. Полянка хорошая здесь, красивая. Отдыхает народу много летом. Вода вот до сюда была, вот здесь. Сейчас еще один раз закину и поедем выше. А есть что-то взял мелкий. Взял мелкий какой-то. Длиночек маленький. Повел, водит. Оп. Мелкий.
Нет, нормально. Видите? Веночек. О, пожалуйста. Как вы говорили, последний, говорю, заброс. Веночек попался. Вот так. Мелочь одна попадается. Блесну надо больше ставить. 4, наверное. Рыба под берегом стоит, вся вот эта мелочь. Если прям тут сопровождает, в конце возле берега хватает. Тут где-то на метр выше, чем в прошлом году был. Листья уже опали на некоторых осинах. Березы еще желтенькие стоят. Листья не опали. Блесну покидал. Сейчас тишина. Пробую сейчас на махало покидать. Что не будет? Брать или не будет? На махало-то я еще харюза не ловил. Никогда. Ни разу. Какую поставить-то? Рыжую, может. Эту поставить можно попробовать. Рыжую. Заварил себе доджерак, может. Пока запаривается, попробуем покидать. Щелотка поднимается. Хорошо идет. Глубина здесь какая поставить? Мощная лодка идет.
Поглубже поставить. Щелока поднимается одна. Махала коротковато. Пошли лодки вверх. Маховый покидал. Блесну покидал. Тишина. Маховый покидал. Грузовую тоже. Тишина. Верховую буду попробовать сейчас. Муха вроде летает. Муха летает. Тепло. Попробуем верховую покидать. Сейчас-то днем должен брать. Это настрой. Нашел, рыбачил. Настрой этот нашел. Поймал вместе с поплавком. Должен работать. Раньше в те года кидал. Работало. Сейчас попробуем. Мухи мощные, здоровые, самодельные. Подтянуть надо маленько. Грузик нацепим и пойдем. Поднялся выше еще. Встал тут под скалой, заикарился, что выйти некуда. Поставил вот воблер Pontoon 21 Crack Jack. Пробую на него покидать, половить. Он чувствуется, как идет. Сейчас выйдем против струи. И чувствуется, как работает. Хорошо. Заглубляется хорошо. Идет над камнями, чтобы зацепа не было.
Пробовать надо. Под колодец покидать. Спиннинг как работает. Чувствуется воблер. Спиннинг трясется весь. Ладно. Попробуем ниже спуститься. Травку зацепил. До дна, значит, опустился. Ладно, попробую ниже сейчас спуститься. Берег крутой, не встанешь, не кинешь. Ну вот устал, вот. Отпустился, снялся с якоря. Потихоньку сплавляюсь и прокидываю прям верховым. Мелочь одна, сикачишки долбят ближе к берегу. Крупного нету. Хареза еще не спускается. Здесь уже глубже пошло. Ямка здесь уже не берет. Ветер задул снизу. Низовик. Ладно, сейчас будем выруливать отсюда. Отгребать. Ну вот закончился день рыболовный. Ветер стих. Штиль. Темнеет рано. Уже темнеет, пора уже потихоньку домой сплавляюсь. Дышу воздухом, любуюсь природой, чистым небом, морозным воздухом. Всем пока.